Заказали на розетке вот такой конструктор, техник, возраст 7+, 42-116. На коробке указано 2 в 1. Посмотрим, какие машинки здесь получатся. Подожди, Миш. Да, сейчас сделаем такую машину. Она называется скрепер. Скрепер? Да. Инструкция одна, да? Значит, здесь все поместилось. 2 машины. Это называется скрепер. Класс. Сейчас начнем собирать. И все покажем. Единая машина. Ковш. Или отвал. То есть такую. Ты хочешь такую? Так. Хорошо, сейчас найдем. Начинаем собирать. В инструкции только одна машинка, вторую нужно искать в приложении. Скачивается приложение и по номеру ищется вторая инструкция. Да. Да, техник сложнее получается. И да. Угу. Классно, да? Еще такая шестерня. Да. Интересно, что же Видишь, получится. даже мигает, показано, куда нужно ставить. Зеленым мигает. Да. Угу. И так. Так, да. Вот смотри, ты когда едешь, вот так можно управлять, видишь? Ух ты, она еще будет двигаться. Наверное, нет. Чтобы соединить. Да. Чтобы соединить. Чтобы соединить. Чтобы соединить. Ух ты. Получается. Получается, да? Это. И все. Да, все, ура, собрали, да? А что ты хочешь самолет, у которого винт сзади? Хорошо, покажи, как работает машина. Давай поближе покажи. Если ее катить и крутить вот здесь колесико, да, передние колеса поворачиваются. Классная машина, да? Да, я тоже посмотрю. Это хот-род, да, Миша? Можно прям вот так вот Скрепер. управлять. Скрипер. Скрепер. Тебе нравится? Да. Класс. Ты собрал, молодец.